Добрый день, уважаемые коллеги, уважаемые спикеры. Пришло время начинать наш круглый стол сегодняшний, который мы решили посвятить такой важной и актуальной теме, как государственный долг и платежный баланс. Насколько сегодня серьезные угрозы для финансовой стабильности без помощи МВФ. Это мероприятие по традиции проводится общественной организацией Лиги финансового развития при поддержке проекта USAID развития финансовых рынков FinRep и еженедельника «Зеркало недели». А, до, скажем так, окончания делового сезона весеннего, весенне-летнего, мы проводили уже такое мероприятие, но тогда э, существовали достаточно серьезные противоречия в переговорах между украинской стороной и представителями Международного фонда, э, Международного валютного фонда по меморандуму, который был подписан ранее, Основными претензиями МВФ на тот момент было невыполнение условий по принятию пенсионной реформы, непонятная позиция украинского государства по решению по повышению тарифов на газ и тепловую энергию и ряд еще моментов, связанных с деятельностью Национального банка, в частности, постановление номер 109, которое обязывало банки формировать резервы под валютные кредиты в гривне. Сейчас многое изменилось. За лето и за начало осени были внесены ключевые изменения в пенсионную реформу, и сегодня правительство утверждает, что выполнило практически все, вернее они говорят о том, что выполнили все требования, которые выдвигает Международный валютный фонд для продолжения сотрудничества и выделения очередного транша кредитных средств. Между тем, миссия МВФ, ее визит в Украину снова отложен после визита украинских чиновников в Вашингтон. Это краткий бриф того, что происходило. А сегодня мы хотим поговорить о том, что будет происходить, если сотрудничество с МВФ продолжится, и какие могут быть последствия дальнейшего отлагательства этого сотрудничества или, скажем, прекращения программы работы с МВФ. В последнее время мы наблюдаем ситуации на европейских рынках, усложнившейся. Европейские банки с большей и большей осторожностью начинают кредитовать друг друга. Наблюдается рост спредов по рисковым индикаторам, которые показывают нежелание и кризис ликвидности на финансовом секторе Европы. Дрожают внешние займы для украинских заемщиков. И при всем при этом правительство продолжает упорно говорить о том, что даже если сотрудничество с МВФ будет продолжаться, не факт, что нам деньги МВФ на сегодня нужны. С этого вопроса мы хотим сегодня начать, но я его хочу не по традиционно начать наше сегодняшнее общение, не дать ни слова ни чиновникам и представителям МВФ для того, чтобы обсуждать, что же, собственно, их не устраивает в позиции друг друга, а начать с коммерческого сектора и вот задать вопрос представителям коммерческих банков и спросить, вот позиция правительства сегодняшней о том, что деньги МВФ Украине в общем-то и не нужны. И без них стабильная финансовая ситуация, и без них инвесторы приходят в страну, и без них мы можем удерживать стабильность платежного баланса и удерживать кредитные ставки на приемлемом уровне. Это действительно так? Нужны ли нам деньги МВФ? Повышают ли они стабильность финансового сектора? Или они индифференты для нас? Я хочу пригласить к слову Игоря Олеговича Юшко, председателя правления Дочерний банк «Сбербанк России». Спасибо. Мне вопрос кажется. Ну не до конца полный. Нужны ли деньги. Обычно мы говорим о том, что в стране с переходной экономикой, каковой по-прежнему является Украина. Нужны программы совместно с МВФ. Собственно говоря, наличность или сами деньги они определяются первое наличием либо отсутствием программы и возможностью фондироваться а собственно говоря деньги они нужны как бы не всегда а в какие-то конкретные моменты времени для снятия пиковых нагрузок на валютный рынок когда возникает повышенный спрос на приобретение иностранной валюты я бы говорил скорее о том что украине всегда нужны были и нужны будут программы, совместные программы с Международным валютным фондом. Э на данный момент, если говорить о собственно, ресурсной составляющей МВФ, ну, наверное, да. То есть пока, так сказать, Национальному банку правительству удается справляться с э текущим счетом и поддерживать размер золотовалютных запасов страны в целом на Удовлетворительном и относительно безопасном уровне. В этом смысле, мне кажется, что утверждение вполне справедливо. Хотя еще раз хочу подчеркнуть, что если говорить о совместных программах с Международным фондом, то они очевидно необходимы. Спасибо большое. Я тогда передам слово старшему советнику Альфа банка, члену Совета Нбу Роману Васильевичу Шпаку и хотел бы его мнение по этому поводу услышать с точки зрения и денег МВФ и источников их использования. То есть они идут в резервы Национального банка. Резервы мы в последнее время, что они, даже несмотря на интервенции, значительные пополняются из месяца в месяц. Но последние месяцы они опять пополнялись. Да, вот, нужны ли они сейчас в резервах и какого последствия их не, не получили? Я хотів би в черговий раз в цьому приміщенні не тільки підкреслити, що в першу чергу Україні потрібні реформи. І Україні потрібна репутація надійного партнера. Нам потрібні не тільки програми реформ і проекти документів, а нам потрібно, проекти законів, Нам потрібно, щоб прийняті рішення впроваджувалися в життя. Якщо прочитати не технічний текст меморандуму, але звернення з боку української влади там написано, що ми, уряд України та Національний банк, маємо намір здійснювати політику, яка гарантуватиме економічне зростання. Зв'язку з цим ми звертаємось до вас. Про надання кредиту, а будемо здійснювати відповідно заходи по макроекономічній стабілізації, бюджетній консолідації, ліквідації пільг, створення ділового клімату і тому подібне. І читаєш в самому низу прем'єр-міністр України, міністр фінансів України, голова Національного банку України. І коли проходить черговий час після місії або перед приїздом наступної місії. Ти береш і починаєш читати вже не лист звернення, а з технічного меморан... частини меморандуму. Що виконано? Одне не виконано, друге не виконано, третє, четверте. Це я до діло... репутації надійного партнера.